В общем, у моей коси теперь появилась пара. Теперь гуляет не один. Он вообще у меня эгоистичный единоличник. И очень не любит соседей. Да, Джуник? Выращен эгоистом. Но так как у нас сосед по дневнику, вон Моня стоит. У него левада ледяная была, то его подселили к Джунику. А у Джуника был более-менее снежок. Сейчас вот нам чуть-чуть притрусило, уже можно выпускать будет всех по своим левадам. Поэтому они тусят вдвоем. Главное, чтобы сосед попону не рвал. А то мы очень любим шубки. Да, Джун? Нету, к сожалению, ничего. Это мы с котами возвращаемся с прогулки. Барсик рыжий. Ага. Джуник злой. Джуник, что ты делаешь? Нельзя так делать. Смотри, какой. А рыжику все равно. Зачем ты кота обижаешь? Нельзя так делать. Вот он злой. В тот день, когда поставили Моню к нему, Серега сказал, что с твоим конем случилось. Я говорю, с ума сошел. Кидается. Злой, в дневнике не дает одеть недоуздок. А его надо было расчистить. Сказал, что так расчищать не будет, если не будет даваться. Будет ходить в старых копытах, шлепать. Только можно плавать. Это рыжик. Пес. Рыжий пес.